Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости нашего канала. Сегодня мы покажем, зачем нужны и как работают карманные каталитические грелки. Данные грелки используют принцип беспламенного горения паров бензина или спирта. В настоящее время существует два типа грелок. В одном случае используется синтетический волокнистый катализатор. Этот катализатор сменный. Он весьма чувствителен к падению грелки на землю или к сильной вибрации. В другом случае в качестве катализатора служит стальная сетка, покрытая платиной. Такой катализатор является практически вечным, в нем просто нечему ломаться. Катализатор является по сути фитилем, который постоянно горит и выделяет тепло. Однако это горение не обычное, а беспламенное. Именно по этой причине каталитические грелки безопасны, и их можно и нужно носить в карманах без боязни случайно зажечь одежду. В качестве топлива в грелках можно использовать очищенный неэтилированный бензин или спирт. У бензина есть преимущество. С бензином грелки работают дольше, вплоть до 12 часов, и выделяют больше тепла. Конструкция грелок простая. Нижняя часть является хранилищем топлива. Для того, чтобы топливо не выливалось, если грелка лежит на боку, используется волокнистый наполнитель типа ваты. Заполняем при помощи маленькой спринцовки наши грелки очищенным бензином. Наливать топливо нужно до тех пор, пока волокнистый материал продолжает впитывать бензин. Все готово. Теперь одеваем колпачок-катализатор на обе грелки. Чтобы грелку было проще зажечь, необходимо добиться испарения паров бензина. Для этого прогреваем грелки горячим воздухом из фена. Надо сказать, что грелки очень удобно прогревать и зажигать именно дома в тепле. Испарение бензина началось, и пора зажигать катализаторы. Синтетический волоконный катализатор зажигается буквально сразу. Причем процесс горения с таким катализатором хорошо виден даже визуально. Катализатор как бы тлеет, но без пламени. Если туда подуть, то горение становится более отчетливым. А вот так работает металлическая сетка с платиновым покрытием. В данном случае зону катализатора необходимо хорошенько прогреть. Горения как такового не видно. Однако если к сетке приблизить палец, то жар от катализатора становится сразу заметен. Каталитические грелки работают и выделяют тепло. В холодное время года грелки нужно укладывать в карман верхней одежды. Желательно, чтобы грелка находилась в относительном тепле, но обязательно с доступом кислорода. Грелку можно укладывать и в зону ног спальника. В этом случае в спальнике будет тепло, и в то же время парами бензина практически не придется дышать. Если карманную горелку по какой-то причине нужно погасить, обязательно придется снять колпачок с катализатором. Работающая грелка весьма горячая, и для ее выключения понадобится ножик или отвертка. Попробовав один раз каталитические грелки в деле, от их использования уже отказаться просто невозможно. Трудно переоценить этот маленький источник тепла в холодное время года. До новых встреч, друзья!